Здравствуйте, в эфире «7 дней плюс». Зачем нужна ранняя профориентация, почему подросткам сложно выбрать профессию и кто или что в этом им может помочь. Об этом сегодня поговорим с нашей гостьей Янышевой Эльвиной Азатовной, директором Фонда развития доступности современного образования «Дарвин». Здравствуйте, Эльвина Азатовна. Здравствуйте. Приятно познакомиться. Здравствуйте. Нам тоже очень приятно. И давайте вспомним профориентацию, да, как явление, которое было достаточно давно уже, да, сформировалось. И если в Советском Союзе это было такое трудовое воспитание, и мы всегда задавали вопрос, кем ты хочешь быть, да, дети всегда отвечали обычно на этот вопрос, сейчас это сместилось немножко в сторону там больше, да, каким ты должен быть. Расскажите, вот как эта трансформация прошла, чем отличается вот эта вот современная профориентация от той, которую мы знали, той, которую мы помним? Ну, смотрите, на самом деле мы сейчас с вами находимся в такой интересный момент, когда трансформация еще не прошла. У нас сейчас очень активно меняется сама вообще суть профориентации. Мы говорим сейчас о нашей стране конкретно. И если раньше профориентация во время школы у ребят больше, наверное, задачей ставилась овладеть какой-то прикладной профессией, которую ты можешь потом как-то использовать в своей жизни. Например, на водителя учились, на швея и так далее, и так далее. То есть сейчас, во-первых, у нас есть понятная тенденция, что ребята понимают, что профессий будет несколько за жизнь, и важно здесь нам не дать им какую-то информацию о профессии, а научить их ориентироваться самостоятельно. Потому что даже если мы сейчас им в школе скажем, ну вот ты прирожденный станочник ЧПУ, вот через 20 лет ему придется менять свою профессию из-за того, что у нас очень сильно идет развитие всех сфер в целом, да, и он столкнется с тем, что а кто меня будет профориентировать, кто меня будет вести за ручку. И сейчас самая главная цель у нас — научить человека, причем не всегда это подросток. На самом деле с этим вопросом сейчас сталкиваются и взрослые люди, потому что, как мы все знаем, меняются промышленные процессы, уходят какие-то профессии, но и появляются новые. И поэтому важно дать подросткам, взрослым людям инструмент, которым они могут оперировать и подбирать под себя профессию вне зависимости от времени. Как работает вот ваша программа? Расскажите, именно вот в вашем фонде вы занимаетесь тем, что вот как раз вот это и ранний, и, я так понимаю, не только ранней профориентация, да? Какие там у вас методы? На самом деле мы сейчас, когда мы начинали, у нас был только один узконаправленный сегмент, мы работали с подростками. Мы создали в рамках фонда профориентационную социальную сеть, в которой давали возможности всем детям, у кого есть смартфон и у кого есть интернет, вне зависимости от геолокации, пробовать и развиваться в разных направлениях. Мы создали такое приложение, где собрали различные профессии, их сейчас 60 штук. Каждая из них раскрывается через практикоориентированные задания. К примеру, там, я не знаю, станочник ЧПУ. Мы раскладываем его на навыки, которые необходимо освоить, и через задания, которые прям ребенок может из подручных средств дома воспроизвести, предлагаем ему изучить эту профессию. Все происходит максимально, как правильно сказать-то, ненавязчиво, лояльно. Ну, экологично — это модное слово, но просто на самом деле человекоцентрично, да, бережно. Человек может сам войти в приложение и понять, что он хочет делать. Если изначально наша целевая аудитория была это именно подростки, то сейчас мы понимаем, что с этими задачами профориентации сталкиваются не только подростки. Как мы с вами знаем, у нас сейчас в школах появились по ВГОСу 4 занятия в месяц по профориентации. Сейчас их ведут педагоги. И у педагогов вопрос, часы выделили, а что мы будем с этим делать? И появляется потребность в том, чтобы найти какие-то практики интересные. Компании сейчас испытывают действительно высочайший у нас за последнюю историю нашей страны кадровый дефицит. И они тоже сейчас, если раньше, когда мы начинали свою деятельность, мы приходили и говорили, ну, пожалуйста, поработайте, пожалуйста, с детьми. Вот они нормальные, с ними можно общаться, все хорошо. Нам говорили, зачем это слишком долгосрочная перспектива. Это было 4 года назад. Сейчас большинство компаний осознают, что нужно работать со школьниками. И 11 класс – это поздно. У нас даже есть компания КАМАЗ, вот если мы будем говорить о наших республиканских партнерах, то они начинают сейчас уже работать с детьми и рассказывать о своей компании с детского сада. Они приходят в детский сад и начинают им рассказывать. Слушайте, вы считаете это, норма? Конечно. Знаете, вот очень я люблю эту тему, я так рада, что вы задали этот вопрос. У нас есть в советской школе психологии Леонтьев, и у него есть
раскладка психики человека в зависимости от его возраста из ведущей деятельности. Ну, то есть у каждого возраста есть своя задача. Да? Ну, в младенчестве это просто вот эмоциональная какая-то привязка к родителям. А если мы говорим дальше, то начинаются ролевые игры. В детский сад, да? Чего мы играем? Дочки матери. Мы играем в продавца. Откуда эти игры берутся? Они берутся из того, что ребенок видит. Вот в данном случае совсем маленький, да, с 3 вот до 7 лет. Где он видит? Он видит, кем работает мама, папа, они что-то там рассказывают. Видит ролевую модель мамы, ну, то есть играем в дочки матери. Ходят в магазин с мамой и папой, видят продавцов, и поэтому играют в продавцов, также играют в докторов и так далее, и так далее. И если бы мы, ну, откинув, конечно, тут много экономических вопросов, почему рано они начинают с детьми работать, потому что, ну, как бы на это нужно средства расходовать. Но если смотреть на возрастную психологию детей, именно вот в ролевой истории можно им уже рассказать о том, что можно играть не только в продавца, а еще можно играть в инженера. А еще можно играть в хореографа. Ну, то есть, неважно, какие Что это профессии. формирует в ребенке? Формирует представление о профессиональном мире. Как вот есть классные практики, они, ну, как бы не только из нашей страны. Например, есть практика, когда за время учебы в школе ребята пробуют физически в разных форматах повзаимодействовать от 20 до 120 профессиями. Ну, то есть они физически понимают 120 профессий. Вы представляете, сколько? Мы, вот если сейчас вот строим с вами соревнования, будем по очереди называть профессии, мы с вами на 50 уже ну, как бы запнемся, будем такие, кто еще есть? А ребята знают, потому что им дают возможность. Ну, а что это дает? Представление, потому что когда вы приходите к выбору, какой предмет сдавать. То есть выбор больше становится, шире, так что ли? Он не то что шире, выбор сейчас у нас очень сильно большой, и это одно из затруднений у подростков, потому что сложно выбирать, это же ответственность. Но дается в этой ситуации выбор более осознанный. Ну, то есть я не просто знаю, что существует какой-то там условный промышленный дизайнер, а я знаю, чем он занимается. Я знаю, что он в основном работает в 3D-программах, он моделирует детали, он работает с чертежами, его день строится так. Есть классная практика, она у нас не используется практически, называется «День теней», когда школьника просто вот у вас классно было бы организовать такой день теней, каждому из вас прикрепить по какому-нибудь там семикласснику, и чтобы он просто за вами ходил как тень. Вам не нужно тратить на него никаких ресурсов, вам не нужно тратить на него никакого внимания. Он просто ходит. Вот прям тень, ваша тень. И если он с вами проведет целый день, вот прием-класс вот с операторами, со звукооператором, с режиссерами монтажа, с вами как ведущий. Он захочет работать на телевидении. Не захочет, он узнает, что значит работать на телевидении. Он узнает, что это не только красиво сидеть в кадре, а это еще готовиться, изучать очень много информации, работать над речью и так далее, и так далее. Из-за того, что ребята оторваны от практической части профессии, они знают, ну, там, из стишков, если это в начальной школе, из каких-то фильмах. Очень классно есть заблуждение. На юридический факультет у нас поступают ребята. Но, кстати, это большая практика. Знаете, то, что только 30% в среднем выпускников идут потом работать по той профессии, которые... Да. Вот, кстати, у меня это записано, я просто не могу вас прервать. Вот, а вообще у меня по статистике в ЦИОМ, да, есть вот данные, 47% россиян работают не по специальности, это россиян. 22% не заканчивают обучение в ВУЗе, а 50% не любят свою работу. Такие вот печальные данные говорят о том, что не все подростки вообще как бы понимают, какой правильный выбор делать, в том числе, ну не только подростки, там уже и взрослые люди, наверное. Вот. Поэтому как бы тоже, да, вопрос там, почему вот так, почему изначально, вот может быть именно потому, что изначально они не знали, вот как вы говорите, не были подготовлены к этому? Да, вот знаете, есть очень смешная история. У нас, когда ребята поступают на юридические, они планируют быть адвокатом, юристом или судьей. И когда они приходят на первую практику, до первой практики, мы проводили небольшое исследование, спрашивали, а что делает адвокат вот каждый день, или там, что делает судья. Такие ответы были прекрасные. Адвокат — это такой человек, который защищает невиновных, он выступает в суде, он в красивом костюме, ездит на хорошей машине. Когда они приходили на первую практику, они сталкивались с тем, что адвокат 90% своего времени работает с документами и сидит, крапит над нормативно-правовыми актами, над законами, кодексами и так далее, и так далее. И только 10% от этого времени это работа со своим клиентом, ну, имеется в виду вот в суде, ты там красиво выступаешь в красивом костюме и так далее. И когда приходит человек, который думает, что будет работать вот так,
на первую свою практику, ну дай бог, если он приходит, да, мы знаем, что вот некоторые родители любят условно помогать, я считаю, что это медвежья услуга, и проставлять у себя на работе практики своим молодым детям, подрастающим молодежи своей. И получается так, что они приходят на свою практику, если приходят, и у них розовые очки разбиваются. Они видят то, что вот этот, там, ему дали стопку дел, он должен их переподшить. И вот там прочитать, изучить чего-то. И он видит, что остальные коллеги, которые уже профессиональные адвокаты, они тоже этим занимаются. Они сидят и читают чего-то там, никаких концертов не дают. Ну, и в этот момент у человека происходит: а зачем я тут? И дальше у нас вступают с вами несколько сил. Одна сила – это общее представление о том, что если ты поступил, то должен доучиться. Оттуда у нас цифра, что 30% в среднем, если вот брать все сегменты профессий, только 30% идут потом на работу, потому что из тех, кто выпустили 70%, они поняли то, что это не их. А у нас не особо принято, уж если ты начал, надо доделать. Ну, то есть в нашем как бы культурном коде это и неплохо. Если бы на входе более осознанно ребята выбирали, они понимали, из чего строится работа. И так мы говорим о всех профессиях. Как бы с такой историей сталкивается каждый из нас. Даже вот взрослые люди, помните, раньше был такой тренд на юристов, экономистов. Да. Вот, моя мама попала под эту историю. Она на всяких менеджеров, управленцев. Да, да, да. Вот моя мама попала под эту историю. Я выросла вот в небольшом городе Елабуга, и у нас была такая, ну, я не знаю, даже установка, что вот если выучишься на экономическом и юридическом, значит, все будет у тебя отлично, на хлеб с маслом заработаешь и так далее. Но мама выучилась на экономический, она сейчас очень классный специалист, но она при этом еще творческий человек. И, возможно, если бы ей тогда дали как бы спектр более широкий, что она имела вот представление. Как? То есть, получается, вот как раз-таки ранняя профориентация, вы имеете в виду, то есть может оказать влияние? Конечно. Если мы дадим нашим ребятам возможность и инструменты, во-первых, возможность узнать об этих профессиях, а во-вторых, понятные инструменты, как вот ты узнал о профессии, ну как бы что ты с этим будешь делать? Нужно дать удочку, с которой они будут понимать, как построить свой дальше карьерный трек, как развиваться, как стать профессионалом в этой области. Как вот вы относитесь к профилизации вот этого школьного образования, да, вот когда вот есть математические классы, медицинские какие-то там с направлением гуманитарным и так далее, да, когда ребенок, ну, еще непонятно, кем он будет, да, ну, вот он учится, и, возможно, у него как будто бы сужается выбор, и ему приходится идти, например, по технической части, хотя, может быть, он хотел по гуманитарной. Знаете, я очень положительно отношусь к этой истории, потому что это лучше, чем если он пойдет, как вот сейчас модно, на программиста, и поймет там, что это не его. Грубо говоря, мы сейчас этот этап профориентации, который сейчас ребята проходят в вузах-СУЗах, спускаем на школу. Другой вопрос, что, наверное, при формировании вот этих вот профилированных классов, у нас вот есть классные классы педагогические в городе Казани, у нас с ними проект есть совместный с нашим фондом. Если бы на входе ребятам помогали какими-то дополнительными методиками, то тогда у них выбор был осознанный. Не потому, что мама сказала, не потому, что там бабушка директор школы, поэтому в математический класс я пошел. Ну, вот такая вот история. То тогда они бы просто осознаннее к этому подходили. Но на самом деле мы в классное сейчас время именно с точки зрения вопроса профориентации живем, потому что до всех дошла необходимость этого делать. И сейчас просто мы, разные заинтересанты этого процесса, подбираем инструменты, ключики, как же сделать так, чтобы заработало. Но это здорово. Я считаю, что все, кто хочет и уверен в том, что какие-то есть хорошие идеи, должен их реализовывать. Потому что сейчас как раз гибкое время, когда нужно искать методики и внедрять их. Тесты по профориентации, вот как к ним относитесь? Они вообще имеют какую-то пользу? Показывают ли какую-то реальную картину? Может быть, я могу в интернете зайти, забить там или что-то, узнать про себя новенькое. Ну, мне-то уже поздно, но вот если помоложе, да, какой-нибудь молодой человек. Вам не поздно. Вам вообще не поздно. Ну, смотрите, тут такой вопрос. Это то же самое, как если спросить, как вы относитесь к лопате или как вы относитесь к дискриминанту. Это просто инструмент, это методика. Вопрос... Они актуальны вообще сейчас? Актуальны, конечно. Это просто, как бы, мы можем брать такую вот воронку, да, изначально всех можно протестировать, а дальше уже с этой информацией что-то делать. У нас, ну вот, как, по крайней мере, я в школе училась,
И вот до вот этих вот внедрений изменений по профориентации была история, что приходили в школу и проходили тест Белбина, и вот узнавали, что все, ты человек-человек, или там человек-вычислительная система, тебе нужно в программисты идти, если ты человек-вычислительная система, или там человек-человек идти с людьми работать. Ну а что с этой информацией дальше человеку делать? Ну, мы говорим о подростках. Вот он сел, ну я человек-человек. Спасибо. И поэтому здесь важно, чтобы подхватывали на этом этапе какие-то профессионалы, могут это быть и профориентологи, могут быть это и заинтересованные родители, но которые не давят авторитетом, а которые действительно пытаются узнать у подростка, чего ему нравится, пытаются найти и подсветить ему его сильные стороны и показать, где он с этими сильными сторонами может быть успешным. А что, есть такие люди, как профориентологи? Да. Так называются? Даже в этом Какое-то году... официальное название? Да, в этом, ну, их можно по-разному называть. В этом году даже вывели стандарты. Если раньше профориентологом мог быть любой Петя, который назвался профориентологом и завел страничку в социальных сетях, то теперь есть понимание, что должно туда входить, какие, ну, то, что должно быть образование определенное, должны быть какие-то определенные знания. И это очень здорово, потому что когда есть такие понятные рамки, те, кто хочет стать профориентологом и видят себя вот в этом направлении, понимают, что им нужно изучать и какими навыками обладать, и отсеивает некачественную услугу. Ну, потому что пока что у нас сейчас профориентология, или, ну, вообще вот услуги профориентологов больше в коммерческом секторе и больше идут по такому сарафанному радио. Это как психологи. Если вот 10 лет назад психологи это было, кто вы? Ну, зачем вы им нужны здесь, да? То сейчас уже как будто бы становится привычным, нормальным обратиться к психологу в случае какой-то неурядицы. С профориентологами будет аналогичная ситуация. И я считаю, что с профориентологами будут работать не только подростки, но и взрослые люди, потому что это сейчас очень большой запрос. Я хочу сменить профессию. Я не знаю, кем я хочу стать, когда вырасту, да? Да, 40 мне 40 лет. Да. И это нормально, это совершенно нормально. Мир меняется, и мы должны меняться. Смотрите, а как относитесь вообще к дополнительному образованию, да? Сейчас вот вообще это тоже как модно, как вот с экономистами, да? Модно мучить детей, я это так называю, понимаете? Кружки и секции какие-то бесконечные, чтобы ребенок был якобы таким разносторонним. Некоторые мамы с ума сходят на эту тему. Вообще правильно ли это? И можно ли это считать вообще гарантией какой-то на успех в будущем? Для чего вообще это делают люди? Ну, зачем? Чем они мотивируются мамой? Мне всегда хочется спросить, когда это делают. Ну, из желания причинить добро своему ребенку. Но на самом деле кружки — это прекрасно. Это такие инструменты, где вы на практике получаете дополнительные навыки. Ну, к примеру, да, мы все понимаем, что сейчас очень важны такие вот мягкие навыки, которые сейчас софт-скиллы по-всякому их называют. И их можно приобрести на кружке по актерскому мастерству. Да, тебе даже не обязательно потом по этой профессии, ну, как бы по этому направлению идти, но какие-то навыки у тебя развиваются. Важно очень, вот я всегда, когда мы начинаем взаимодействовать со взрослой аудиторией, хочу попросить их, пожалуйста, слышите, что говорят ваши дети, потому что у вас есть уши, а у них есть рот. Это как бы для этого вся схема создана. И нужно этим пользоваться. Зачастую у нас родители почему-то боятся довериться своим подросткам, считают их иногда, мне кажется, даже какими-то совсем беспомощными котятами. Хотя, когда мы говорим о подростковом возрасте, вот этот бунт, когда пубертатный период, это время, когда у ребят, вот как раз-таки по Леонтьеву, задача сепарироваться. И вот эта сепарация как раз и идет в том, что я не хочу, я не буду есть брокколи, я не буду заниматься хоккеем. Ну, то есть тут нет никакой разницы, он ищет себя. И вот в этот момент нужно, ну, как бы я понимаю, эмоции очень сильно иногда берут, ты уставший с работы, а тут твое чадо прекрасное, на которое ты потратил много лет своей жизни, вкладывал много времени, говорит, я не хочу, мне не нравится все, что ты делаешь. И в этот момент нужно собраться с собой, со своими эмоциями и спросить, чего ты хочешь, и помочь ему, чего он хочет, превратить в продуктивность. Предложить попробовать. Подросткам, детям, вообще всем важны рамки. Ну, то есть можно завести правила. У нас в доме все занимаются каким-то кружком. Вот там папа ходит на, не знаю, футбол с друзьями по субботам, я хожу на йогу, ты тоже должен куда-то ходить, а куда ходить ты будешь выбирать сам. Нету вариантов не ходить, но ходить в какое-то одно мероприятие, ну, как бы... Ну, кажется, я хочу кайфовать, есть вкусняшки. Ну, к сожалению, в нашей семье и не так не ходить положено. в школу. К сожалению, в нашей семье так не положено, но ты вправе выбрать то, чем ты будешь занимать свое свободное время дополнительно.
нельзя переусердствовать, нельзя уходить в то, что я мечтала в детстве играть на гитаре, скакать на конях, и вот у меня сейчас ребенок занимается конкуром и ходит в музыкальную школу. Вот в это падать нельзя. Нужно не от себя идти, от некоторые мамы, папы в том Причем числе. они же берут еще абсолютно разные какие-то такие области. Я понимаю, там, например, ребенок творческий, ну, понятно, танцы, может быть, там, пение, да, понятно, там, я не знаю, рисование. Они хотят взять и творчество, там, и спорт, и чтобы там, знаете, математика какая-нибудь, и английский, и еще что-то. То есть, чтобы со всех сторон был ребенок Развитие якобы, гармоничной да. личности. Мне нравится раньше классическое образование, когда ребенок учился и языку, и шахматы, и там какая-то, допустим, не знаю, классика, танцы были. Если это в балансе, разные дети очень сильно разные, зависит от человека. Кому-то, например, если у него там гиперактивность у ребенка, его нужно занимать физическим спортом обязательно, ну, то есть ему нужно выплескивать свою какую-то энергию, и тогда у него там гораздо лучше получаются все остальные дела. А у кого-то энергии чуть меньше, и, естественно, нагружать этого человека там 55 кружков в неделю не стоит. Вот это все индивидуально. Важно себя убрать из этой схемы, личность мамы, личность папы, и ориентироваться на эту, ну, как бы на то, чего нужно вашему ребенку. На самом деле сейчас тенденция немножко другая. Вот эта вот история про 50 кружков, мой ребенок самый лучший, я вот на всех встречах с подружками рассказываю, это медаль за гимнастику, это медаль за фортепиано. Для кого это все? Я просто не понимаю. Для Ну, себя. ладно, хорошо. Для Ну, себя. понятно. Потом повесить на стенку, Ну молиться да. на это. А потом ребенок с психологом много часов, когда вырастет. От этого сейчас на самом деле уходит. Из-за того, что взрослые, ну, как бы родителями сейчас становятся несколько позже, чем раньше, у людей такая, ну, новая парадигма в жизни происходит. В том, то, что я через собственный пример буду показывать своему ребенку, как нужно жить. Например, я там сам увлекаюсь дополнительным чем-то помимо работы, и мой ребенок понимает, что это норма. Вот если вот у вас рождается ребенок, он видит с самого рождения, что вот папа приходит после работы, а потом отжимается, например, а там мама играет на фортепиано после работы, или что-то такое дополнительное, книжки читает. Для них это норма. Они, потому что в первый период своей жизни, в принципе, все впитывают от вас. И потом не надо будет там колоссальное какое-то давление оказывать, чтобы он куда-то развивался. Понятные правила и личный пример. И вот сейчас молодежь, которая становится родителями, они переходят на такую эпоху профессиональных родителей, когда они читают книжки специальные, когда они понимают, что счастливая мама, счастливый ребенок. Вот эти вот, ну, такие фразы же у нас часто всплывают в социальных сетях, в разговорах даже. И как раз-таки немножко меняется вот эта вот история про то, что нагрузить или показать через личный пример. И я считаю, что это тоже очень здорово. Рабочая схема, да? Это рабочая схема. Но это, как говорит, что нельзя есть жирное, пока ты ешь там хлеб с маслом и заедаешь это все чаем с 5 ложками сахара. Но это не будет работать никогда. Если ты делаешь, твой ребенок тоже будет, скорее всего, так делать. Хорошо, вот вернемся все-таки к профориентации, которой вы как раз занимаетесь. То есть вы говорили про приложение, да, про вот эту программу. Давайте, у нас осталось там не так много времени. Что нужно делать? Где что регистрироваться для людей, которые хотят, например, чтобы их дети или, может быть, какие-то сами подростки захотят, скачают приложение? Что они там могут увидеть? Ну, вот как-то более тезисно, поэтапно, да? Что они там увидят вообще? Что они там получат? Ну, во-первых, у нас несколько проектов, которые используют наше приложение. Ну, то есть, получается, у нас несколько проектов, направленных на профориентацию. Для того, чтобы просто попасть на платформу и использовать, ну, регулярный контент, который у нас там есть, ну, там различные задания, практикоориентированные, в конкурсах поучаствовать, необходимо просто в Play Market, ну, вот в любых магазинах приложений, в Русторе в том числе, написать раунд, круг по-английски, и выйдет наше приложение. Его установить, оно бесплатное, открываете и вперед. Там какие-то задания, да? Да, там несколько направлений, 60 штук. Их там И от можно выбрать. биологии до... Во все можно, всеми заниматься можно. То есть там все постоянно. понятно, то есть не надо ничего, приложение само Да, как бы оно предлагает, интуитивно да? понятно, вы открываете, у вас список различных сфер деятельности, от танцев до дата-сайенса, и, ну, то есть супер разные направления. Вы заходите в них, там задания, выполняете, потихоньку прокачиваете свои навыки, у вас там цифровые награды вам падают, очки опыта, с графикацией, все это. Хоп, ты
там получил награду, значок такой, ачивку ребята называют, там то, что ты танцор третьего уровня. Он может провалиться, найти других танцоров третьего уровня и с ними подружиться по интересам, ну, подписаться. По сути, это социальная сеть, которая направлена на то, чтобы ребята находились в атмосфере созидания и без какого-то там такого как бы неплохого контента, а быстрого контента, который просто направлен на то, чтобы подзалипать. У нас ребята также в ленте смотрят проекты, но это проекты, где руки строят ребята, эксперимент физический проводят или еще что-то и так далее, и так далее. Спасибо, что вы пришли, да, я рекомендую нашим зрителям тоже посмотреть, по крайней мере, познакомиться, да, с приложением, и, может быть, их дети захотят. Спасибо, что вы пришли сегодня к нам, спасибо телезрителям, что были с нами. Большое спасибо. До встречи.